Очень много информации обрушивается на человека. Э, в этой информации есть что-то положительное, но больше отрицательного. Вот. Но ну, чтобы как-то человек в силу своего положения, какого-то там послушания, он должен с чем-то знакомиться. Вот. Э, Какую-то информацию через себя пропускать. Некоторые из любопытства стараются все пропустить через себя это очень сильно расстраивает человека. Это через, через себя пропустить, ну, ну чистый человек, но ну, пропустил себе порцию грязи. Она все равно остается где-то на стенках у человеческой души, эта грязь. Для того, чтобы себя обезопасить от этого влияния информации, ну, насколько это можно для человека, нужно в себе образовывать христианский дух. Обязательно нужно молиться. Обязательно нужно читать Священное Писание. Обязательно нужно читать Святых Отцов. Обязательно. Вот. И вот, это вот эти вот учения, такие здравые учения, они человеческий ум просветляют. И человеческий ум приобретает способность ну, как-то правильно оценивать ту информацию, которую он получает. Потому что есть иногда информация, которая говорит прямо, это добро, это зло. Понятно. Но есть такое зло, приблизительно в таком виде, что ты его не распознаешь толком. Там какие-то благовидные предлоги, какие-то лозунги, какие-то воззвания такие очень, но вид духовные. А внутри там зло прячется. Когда человек имеет просветленный ум молитвой, священным писанием, святыми отцами, то он чувствует этого умом сообщил, что это, это, не подходит, откидывать. Это подходит, это принимает. Вот этот ум надо себе образовывать. Главное для, даже для миссионера является не информация, а молитва. И если растворять все молитвы, информацию растворять молитвы, то, может, мы в информации где-то будем, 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 иметь какой-то пробел, может такое быть. Но если этот пробел будет за счет молитвы, то, что мы, это, то Бог и так, что не зная информации, ответьте лучше, чем зная информацию.